Собственно, Милана, сегодня я буду делать кошелек, а вы в это время будете смотреть Вики Шоу. Ну, давайте. Потом мы все вместе с вами посмотрим видео. Это как в это видео про кошелек. Так, давайте выберем. Ну, допустим, какую серию? Ой, тихо. Тихо. Подождите. Что я была тихо? Так, все, можем смотреть. Ну, допустим, посмотрим мы вот это. Включаем звук. А Всё. у меня слов нету, что сказать. Я пока буду делать кошелек, а вы смотрите Вики Шоу. Я тоже боюсь ее называть. Ты не будешь нас ругать? Всем привет! Вы смотрите Вики Шоу, и мы на каникулах. Нет, снова Милану! посетили наши любимые солнечные купания. Сегодня достаточно ветреная погода. Как это можно заметить, у меня волосы развиваются. В бассейне не искупаешься, не погуляешь. И мы решили повеселиться и снять челлендж, где будем проверять свою удачу. Это популярный челлендж из ТикТока, где, как Вика уже сказала, мы будем испытывать ее удачу. Я целый день буду предлагать Вике 2 карточки на выбор, где будут расписаны разные развлечения, и посмотрим, что же она будет выбирать. Там есть как-то супер-пупер что-то классное или совсем простецкое. Так и не очень, да? Ну как, не очень. В Дубаях не бывает не очень, мне кажется. Ну ладно, Так. посмотрим. Итак, первые 2 карточки на выбор. Мы сейчас решим, где же будем обедать. Так, ну давай, посмотрим. А, ведь ты тоже, да? Дай мне карточку. Держи. Да, лучше ты держи, да, согласна. Где мы будем обедать? Выбирай. Вот это прикольно. Обед в отеле. А какой там другой вариант был? А другой был обед в Макдональдсе. Почему я радуюсь? Обед в отеле уже включен в стоимость, так что не надо платить денег. А Макдональдс там мороженое. Ну ты сама Так. это выбрала. Мне тут вообще не нравится, что мы обедаем не в Макдональдсе. Смотрите, какой выбор. Здоровая пища. Вот Амелия взяли курочку, морковку, огурчик. Молодец, Вика. Вика, конечно, не очень правильно питается. Совсем неправильно. Подожди. А то она газики не пьет. Хоть это. Это да. А папа вот обожает макароны. Я проживу на неискаемом В той острове. стране только макароны. Только макароны. Я, наверное, в прошлой жизни был итальянцем. Тебе набрала всякой техники. Чуть-чуть. Рыбка, Мама овощи. любит покушать и разнообразие. Вот это все полезно. Добро. Даже нельзя сладкое. Короче, серебро. Это Не золото, это серебро. серебро. Давай, слушай. Сегодня проверяем видео удачи, да? Да. Что ты как красиво пишешь? Где машинка? Ну что, пообедали? Да, я объелась просто. Ой, теперь можно свернуть горы. Горы? Так, варианты из горы мы будем чуть позже. А я вам подготовил 2 варианта того, куда мы сейчас поедем. Мне. Да. Ну, выбираешь ты, а едем-то все вместе, так что давай, не оплошай. Сегодня живем по твоей удаче. Итак, выбирай, Куда мы едем дальше? куда мы едем дальше. Один из Какие вариантов. варианты ответа какие? А я не скажу, Ты давай выбери и прочитаешь. Ну вот это. Это? Точно? Как думаешь, что там? Ну, ты сама уже знаю. нет. Шопинг в Дубае! Ты выбрала Какой-то опять лет не были. Выбрала что-то самый большой торговый центр в мире. Ну, один из самых больших, да, мы там 100 лет не были. Там аквариум, магазин с
Пофиг. Виктория Секрет, Кэнди-Лишес, H&M, Зара Пешка, что там еще, пломбира. А интересно, что было второй вариант? Да. Прогулка на Blue Waters. Там тоже очень красиво. Это где мы были в 2015 году. Хэллоуин, разгар Хэллоуина. Так, ну что, едем? Да, нам нужно вызвать такси. Пообещать, что много Нет, не обещаем, не обещаем. Я потрачу $100 000. Можешь тратить сначала, только и заработать. Вау, что там было? Что, девочки, пожалуйста, берегите папин кошелек. Мы приехали в самый большой торговый центр в Это ты мире. нам предложил этот челлендж. Ты. Я, наверное, ошибся. Я думал, что ты выберешь гулять пойдем по набережной. Нет, знаешь, в чем твоя главная ошибка? Что ты решил сделать этот челлендж в Дубае. Если бы ты сделал этот челлендж в нашем маленьком родном городе Чебоксары, то было бы проще. Да? И дешевле. Ну, в общем, я пошел. Давайте не будем снимать продолжение. Следующие два варианта. Как ты выберешь свою удачу, Вика? Смотри. Куда мы идем дальше? Магазин сладостей. Это тот самый. Ты здесь... Сейчас пойдем в магазин сладостей, да? Да! Ой, осторожней, стукнулась. Машинку купил? Да. Ей только машинку надо. Это просто... А у меня слов нету, что сказать. Глаза разбегаются. Очень много всего, просто. Смотри, чего только нету. Ой, я думала, они мягкие, они не очень. Потрогай. Жесткие такие, да? Смотрите, новая версия Бинбузл. Экстремали Хат. Flaming Style. Это самое острое. Что написано здесь? Какие конфеты? Перец, каенский перец. Сейчас, секунду. Класс. Я не знаю, что это за Что-то название. очень Это, видимо, из острых конфет исключительно. Возьмем. Конечно. Вик, смотри. Супер острые. Супер острые берем. Слабо. Слабо. А еще я нашла вот кислые. Как думаешь, они очень кислые или... Джелли-белли? Я думаю, не очень. Джелли-белли всегда будут такие слегка только кислые. Но можем взять. Ну, давай возьмем. А? Попробуй. Давай. А вообще здесь рай Джелли-белли. Смотрите, сколько. Уа. Это все Джелли-белли. Я нашла огромный отдел с Hello Kitty. Пойдем смотреть. Огромный отдел с Hello Kitty. Тут даже боксы наверху, огромные боксы. Подушки. А, нет, это лол. Ой. А, это волки. В общем, я хочу взять что-нибудь, ну вот это, что-то интересное. Что это такое? А я не знаю, какая это сумочка. А там, смотри, маленькие конфетки. Игорь, ну ты не говоришь, что будешь ходить с этой сумочкой. Ходить-то с ней не О. буду. Зачем ты ее берешь? Амелия. Ну, видите, теперь реклама. И Все, еще что берет детское, говорит, что ты Амелия, а сама играет дикаря. двоичка. Ну, нет, одно. Одно яйцо с Hello Kitty. А это что? Это острые? Это острое, да. А это мои не острые. Ты любишь острые конфеты? Нет. Здесь мы нашли вот такие огромную полку с шипучками. Знаете, вот когда вот эти вот кристаллики попадают на язык, они начинают лопаться, как на сковородке. А вот теперь скажи мне, почему ты эти шипучки не боишься, но боишься пить газировку? Которая по ощущениям, в принципе, мне кажется, схожа. Нет, там газиков больше Мама, гораздо. не учи эту газировку. Не надо рассказывать. Там гораздо больше газиков, да. И это что такое? Сладкая вата. Сладкая вата. Газиков Виноград. из попы. Вау. Тоже захотелось. А еще я возьму вот эти вот Вьетнам с Амелией, вот эти желейные Вот. конфеты. Сейчас я вам покажу то, что вы никогда не видели. Во-первых, огромная банка с Toxic Waste.
Но это еще и целый отдел с кислыми сладостями. Посмотрите. Здесь надо все подряд брать. Вот какие-то смокболс. Что? А, Дымящиеся. дымящиеся, как шарики. Помнишь, дым шел у тебя в Таиланде? Это не Нет, это такие? не то. Я не знаю, что это, но в любом случае мы это попробуем в новом Берем? челлендже. Да, берем, клади. Мама какой-то новый супер челлендж Так. придумала. Так, токсик вейст ты взяла? Нет, Убери. Самые острые. я давно хотела и А это же не попробовать. топ вейст, это шок-вейст какой-то. Они просто баночки похожие. Нет, очень странно. Мне кажется, токсикоид запретили, потому что язык разъедает. От Нет, сор, патч какой-то. Да, здесь тоже кислятина. Вот эти. Что это? Warheads? Я вроде пробовала вот эти. Ага. Да, мама. Знакомы что-то, да? Мы ели такие, да, это Валяется. тоже кислые конфеты. Ами, здесь все кисленькое. Выбирай. Смотри, какие красивые. Спрей. Вот, это надо брызгать. Спрей кэнди. Спрей кэнди черри вишневые. Так. А саур? Кислый? Нет. Сейчас я буду разрешевывать это еще манкасиков и их прикреплять себе вот сюда. Мама еще тут набрала вот А, какие-то ну. спреи, кислый спрей. Вот, мы только что... No, no. Нет, мы взяли обычный, сладкий. Нет, сладкий нам не нужен. Нет, это Да я просто У ё-моё. тебя не слипнется? Нет. Так, кислый спрей и еще вот такие вот sour booms. Какие-то тоже кисленькие. Тоже от Warheads. Конфетки, да. Кстати, смотрите, какого я красивого лисенка нарисовала. Счастливого человека. А манкасика лисенка. Мы А так, вот кстати, купили. Вообще неправильный. это школьная у меня принадлежность, которая мне понадобится В через первом месяц. раунде мы определили, Да, как через месяц пойдет школа, наш гошкола. день. Получается, мы не Не сможем хочу выбраться из школу. шопинга никак. Хочу отдыхать в каникулах Неправильный целый год. челлендж. Да, надо было сначала, тебе надо было выбрать прогулку на набережной, и там бы, возможно, как-то еще завертелось. Да, завертелось. А теперь мы все, мы здесь в кандалах. В кандалах шопинга. Значит, будем вот получать удовольствие здесь. 2 карточки. Так. Ну, сейчас я... Я, походу, вот свой кошелек потеряла, вот, свой где-то. Вот вчера оставила в ресторане. 2 карточки нельзя. Зе. Ну вот, новую себе Смотри. делаю. Повезло, повезло. Я правда не знаю. Такого же черного Ребенок цвета. будет покупать в отделе Victoria's С такими же персонажами, только еще Не только, другие там же есть. полно всяких товаров. У меня там было только 3 персонажа, а здесь будет раз, два, три, четыре, Что ты хочешь? 5, 6, 7. Ну, что еще меньше, чем 7, ну, потому что они мне не влезут. Нет, влезут, я знаю, куда будут, где, ну, а манкаськов, которые не влезут. Мы пришли, Сюда. мы искали, и вот 1000 лет у меня ноги болят, я хочу домой, Ну, но... пошлите домой. Папа Домой, не домой, рад. домой, домой, домой. Домой. Вот он хорошенький перед нами. Так, Нам нужна пауза. Ребенку надо... В туалет. Что за психушка Амелия. Так, взяли пижамку примерить. Если размер подойдет, мы выберем другого цвета. Которая популярная, розовая, в полосочку. Это у всех есть. Тебе нам такая нужна, да? Ну и пользуясь случаем, я себе тоже тут кое-что выберу. Так, Не берет. Я хочу взять вот это. это вот Посмотрите, сюда. это такой Кстати, блестящий. нужно немножко подрезать. Ты Немножко. попшикай, ну, не надо смотреть на действие. Что мы делаем? Просто вместо с блесточками пряхно пахнущий. Да. Ну, это кухонная. Ну, Спрей для тела. И зачем? И как в школе блестеть. Такие вот легкие блесточки. Ничего не Дай видно. послушай. Послушаешь? Очень приятно. Такой сладенький аромат. Это Да. называется... блестеть. Не знаешь, что ты так. 45? Ладно, ладно. Так, давайте 2 возьмем. И еще один. И еще у меня есть Уже на оценке в школе не вот влияет. такой уже котик, Но я а такая не большая, лисичка. сила в четверти. Он будет, ну, допустим,
Шам, ты что? Какие у меня остались для кошечки? Отличные. Подходящие. Пойдем. Вечером посмотрим. Желтая. Желтый котик Ушли у меня будет. Девочки, такие девочки, да? Аня, вот ты подрастешь, тоже пойдешь в кафе. Да? Потом в следующем видео я буду рисовать этих амонг-асиков и буду прикреплять на листочек. И там будет нарисована радуга на этом листочке. Даже можно. Я нарисую очень много. Как размерчик? Ну, вроде бы нормально. Видите? Растешь. Да, вот так. Оверсайзный, а вот Да, только цветочек это не будем брать, возьмем Да. полоску. так, прям я подам. Так. Котик почти готов. Голубой. Где голубой? Вот голубой. Получилось очень дорого. Да. Нет, нет. Нет, на самом деле очень дорого. Мне кажется, это не стоит того. Несколько вещей, а цена, я даже боюсь ее называть. Ты не будешь нас ругать? Ого, Тогда не называй. я и так Чек, Хочешь? выкинь-ка, чек. Чек? Показать чек? не надо. Ты смотри, даже не хочу. Я и так Нет, на самом деле Настройся очень дорогой от этого магазин. челленджа. Очень дорогой магазин. Да, ну вы хоть будете красивыми теперь, да? Да. В том числе и на видео. Мы взяли пижамки одинаковые. А еще я буду вкусно пахнуть. И блестеть. Да. Ребята, на самом деле это же папа нам устроил такой дорогой челлендж, поэтому давайте поддержим папу. Подпишитесь на наш канал, и папа будет очень счастлив. Да, папа? Он не дорогой, а щедрый. Наш папа очень щедрый. Щедрый. Спасибо тебе. Ой, спасибо. Если сейчас подпишется очень-очень много, я стану чуточку добрее. И устроит вторую часть. А значит что? Вторую часть В лагере Сосновый Бор что-то происходит. Все ребята уезжают. У всех температура поднимается. А я еще неделю назад оттуда уехала. У меня тоже была температура, болела голова, живот болел. Ну вот, мне домой отправили. 7 еще Короче, и вот все. Я придумал, как выбраться из этого финансового ада. Две карточки. Выбирайте, куда мы дальше. Так, понимаешь, да, либо домой Все от поедем. меня зависит. Да. Так, я все время выбирала левую. Я левую же выбирала? Я не Ну, с твоей помню. стороны левая, ну да, в основном ты, да, с папиной Я не стороны ты помню. правая. В общем, одна из этих карточек, мы едем домой. Мне уже без разницы, честно. Ну ладно. Starbucks. Идем в Starbucks. За пончиками. Ну, это всем хорошо, не надо, ножки хотя бы немножко у нас отдохнут. Перед Топать не чем? надо. Перед следующей Сначала- серией шопинга? Подожди, Starbucks еще найти надо. А следующие бумажки Следующий тоже был будут? отель. Я поняла, что Это да. не выбрасывай, я А ее в в следующем следующем раунде раунде? еще раз. А где кофе? Опять кафе. Так, это кому? Чизкейк мне, тебе круассанчик, его даже подарят тебе. Смотрите, тут еще дали наклейки, 4 наклейки Вики Шоу. Я себе сейчас приклею на телефон. Вау, Вики Шоу? Да, Написано, что это Starbucks. да. Прикольно. Вика, раз все уже хотим домой, тебе еще один шанс попасть в свой любимый магазин. Так, хорошо. Выбирай. Очень хорошо подумай. Здесь сейчас решается твоя судьба. Так, Выбирай. Зара! А во втором что? А неважно. А там, наверное, и чем? Наверное. Что, ты рада? Или нет? Ну, лучше бы было и чем, но раз Зара, а не домой, тогда все хорошо.
Пошути в Зару. А что ты хочешь в Заре? Я хочу себе одежду и что-нибудь из украшений. Тебе ничего не надо в Заре? Не особо нет, но Или делать спряталась, в прятки играет. Амеле надо штанишки, потому что мы приехали в Дубай и не знали, что на самом деле здесь почему-то холодно, мы замерзаем. Я себе плавки Ё-моё. А куда это Вечером приклеили? всего 20 градусов. Это в общем, ко мне здесь не нужно видно. что-то тепленькое О, на одеться, пенал мы совсем приклеили. не взяли, так что Прикольно, надо кстати. купить. Да, подходит. Как пенал. Максимальная жара здесь 25 градусов. Может быть, наладится еще погода. Это не Зара, это Зарище. Зарь. Да, зарачища. Ой, машина, смотрите, машина. Ничего особенного, просто машины ездят в торговом центре. Вообще. Лимузин. Амелия в восторге. Смотрите, какой он огромный. Второй этаж. В смысле, там тоже Зара? Нет, Вроде да. разве? Не Нет, знаю. давайте мы только на первом. Yesterday, there was sun and there was rain. В общем, ребята, время уже 23:30, уже 31. Мы все очень устали. Амелия, кстати, больше всех устала. Спасибо огромное нашему папе за этот прекрасный день. Обязательно напишите в Так, комментариях. другую лайк, сейчас удачи. серию буду смотреть. Ну, давайте посмотрим кого-то. Ну, давайте снова Вики Шоу. Мы ждали целых 2 года. 2 года, чтобы куда-то полететь. Странно. Все 2 недели кайфа. Да. Всем привет! Вы смотрите Вики Шоу, и как вы уже поняли, сегодня мы отправляемся в долгожданное путешествие! Это путешествие мы ждали целых 2 года. Мы 2 года не выезжали за пределы Российской Федерации. И это первое путешествие нашей Амелечки. Да, Амелия, ты хочешь на море? А ты зачем сразу проболталась, что мы едем на море? Но мы не скажем, куда мы летим. Это для вас будет сюрпризом. И в этом видео вы проведете вместе с нами целых 24 часа, потому что нас ждет очень длинная дорога, очень много транспортных средств, которые нам придется менять. Это Несколько самолетов, поезд, машины, и Автобусы. автобусы, всякие маршрутки. Вик, ты Так что- готова к такому? Да, я всегда готова! Пишите в комментариях, у кого какие идеи, куда мы летим. И в конце видео вы узнаете. Допустим, в Дубай. Ну что, поехали? Поехали! Роза, слушай, у нас каждое путешествие количество детей увеличивается на 1, Да, а чемоданов увеличивается на 2. на 2. Классно! Что-то как-то, а руки-то у папы одни остались. Как таскать все? Ну, количество детей же тоже увеличивается. Подрастут, будут таскать. Мы вышли из такси, и наша следующая локация – это поезд. Нам предстоит ехать в нем сколько часов? Всю ночь. Всю ночь, до 6 утра, до 7 утра. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Амелия, 8. Да? Всем привет. А вот и я. Как дела? Так, я вот это сделала. Сейчас будем обклеивать скотч. Ты уточку, что ли, с собой взяла? Да, я взяла с собой уточку Я Марси. просто хочу Да, скотч у нас обклеивать. 5 Это не чемоданов. обязательно. Ну, она же вот ко мне поместилась. Значит, надо взять. А еще я взяла лопатку. Я взяла расческу для уточки. Я взяла расческу для себя. Я взяла жвачки. не рассказывай. Я взяла антистресс. Я взяла кучу А помад, попить взяла? тени. Попить не взяла. Я еще вон печеньки взяла, вон лежат. Я даже боюсь показывать свою сумку, что я взяла. Там ничего моего нету. Это все Я взял только платье. Опять я проболтался. Что-то. Ё-моё. Будьте жвачки. Ты всю кухню притащила? Кружки, Ну, у нас же тарелки? маленький ребенок, что нам кушать, непонятно. Это для самолета. Носки шерстяные, стаканы, Ё-моё. что? Помогите. Памперсы, Что? хлебные палочки. Спасите, помогите. Да, сейчас мы попросим, может быть, нас накормят здесь. В этом А. путешествии мы Вику назначили главной по чистоте. Потому что я в Ютубе насмотрелась кучу таких роликов, где типа вот они берут Они кто? китайцы, японцы, Ага. китайцы берут
распаковывают всякие классные штучки и аккуратно их расставляют. Это типа и АСМР, и уборка, и красивое видео, и контент. Да? Да. И я, короче, загипнотизировалась, и я теперь все время везде убираюсь, где я только не прохожу в моей комнате. Уверена, что везде. Это что такое? Ну, это ваше. В смысле? Ты за всеми Так, убираешься. Нет, Давай. я убираюсь только за собой. Вот. я вам покажу, когда полностью закончу Во-первых, это твое, делать. ты. А где написано, что это мое? Ну, все началось. Мама соорудила какой-то гаджет. Короче, смотрите. Шторка Там какая-то. сейчас спит Амелия. Восстановите. Я здесь у нас убралась. Мама сказала, можно громко разговаривать, она глупо просто. Смотрите, я сделала у нас в вагоне генеральную уборку. Я убралась на столе. Посуду не помыла. Как только я убралась, нам принесли наконец-то еду. Так. О, это мое. Курица, это мне. Это мне. Белые макароны. Они с помидорами, с огурцами. А мне что? О, тоже ничего. А это что? А что у нас, мама? У меня самое вкусное аппетит. Класс, это нам. Короче, смотрите, я не договорила. Я здесь убралась, то есть у нас наверху родители покидали вещи, а я свои повесила на вешалку. Я их вещи тоже повесила, все разложила, чтобы как только мы приехали в 6 утра, было удобненько быстро одеть обувь, Вот так. одеть курточки, шапки и все. Почти сделала. Осталось. Дело осталось за мало. Давай, солнышко. Иди ко мне. Ой, божечко. Солнышко. Ну посмотри ты хоть. Чего, солнышко? Так, давай, подписывай свою папочку. Чтоб не было. Соль с одноразовыми Что-то делать. вилочками. А, где? Ё-моё. Шоколадка и сок, яблочный сок, класс. Все, я кушать хочу. Вот тут еще несколько пакетиков. Да. Доброе утро. Мгм. Ты что такой красивый проснулся? Я знаю. Я сегодня ночью, знаешь, сколько раз просыпалась? Раза 7. Если ты просыпалась, то значит спала. А мы с мамой вообще не спали. Почему? Я вот смотрю, ты спишь. Ага, сплю. Если глаза закрыты, это не значит, что сплю. Доброе утро. Амель, ты спала? Ну, через 15 минут приезжаем. Давайте быстрее. И еще быстрее на горшок надо успеть сходить. Нет. А то в Москве на улице не пустят на горшок. Бегулку. Ну я сплю. А все, дело. Ну да. Так, с первой стороны. Осторожненько. Так, еще. Рядом вот. Что у меня села? Иди. Конечно, на морозе там замерзли, минус 20 сегодня. Что делать, родной сестренки любимой, да? Мы пришли на завтрак в 8 утра, 8:40 утра. И посмотрите, что я выбрала. Итак, а я выбрала себе яичницу, сосисочки с... А что все раскидала? Ё-моё. Это Ничего я не себе переложила слышно. плов, потому что там были какие-то кругляшки. У Ладно, нас сейчас тоже, подвинь. смотри, Амелия тут кушает. Козёл. Да. Руками, правда? Огурчик, Вика раньше в этом отеле такая же маленькая была. Сидела. помидорки, Всё мы видим, картошечка, картошка. Всё, салат, ребят, Всё, я вот это сделала. салат. кексик. Ща- Это моя ну, самая это ещё не любимая всё, конечно. вкусняшка. Я вот так нутеллу Смотрите, себе вот. Такой у меня. Ну что, мы Ой, здесь полдня и вот. Раз, В 6 мы уже два. выезжаем, да? в 6 выезжаем, в 10 часов Три. вечера у нас самолет. вот сюда вот можно карточки вложить. Квест, который я А ненавижу. сюда бумажные деньги или мелочь. А, И вот такой вот получается у нас кошелек. у вас вообще тут Но это еще не все. такси. Да?
Ой, Все солнышко. чемоданы в Что лице. слышишь? Вика, как дела? Давай, я вот так вот. Амели самая Подожди счастливая. немножко, чтобы тебе было удобнее. говорит, опять Вика, да? Наконец-то я избавился от этих чемоданов. Еще нет, еще чуть-чуть. Еще Еще нам 10 метров. доехать только до сюда. 10 метров, и ты избавишься от них. Раз, два, три, четыре, еще один. Да, спустя сутки мы наконец-то добрались до аэропорта, и сегодня долгожданный вылет. А еще у нас бизнес-класс, и мы покажем вам, какой он крутой. А вот вам подсказочка, угадайте, куда же мы полетим? А летим, давай время назовем, что было попроще. 22. 22:20 у нас вылет, когда ребенок вырос, а привычки покупать игрушки в дьюти-фри остались. Конечно, Да. это же одно из главных действий. А что брать ты и не знаешь, да? Лишь бы что-то купить. Во, сосед. Все, бери и пошли. Подожди, я еще возьму. Так, Для все, Амелии я хочешь Эмечку отсюда? отправила Смотри, вниз. она смотрит вот этот мультик деревяшки. Может, То, возьмем что ей там для Амели? Мягкую комфортно. игрушку деревяшки? В общем, У меня ребята, на мы сейчас коленях. пришли кушать в аэропорт. Нас мама отправила просто прогуляться. И смотрите, что мы нашли. Это зона Игровую игровая. комнату, как в нашем подвале. Да, тогда, пожалуйста, в игровую комнату. Здесь вы можете поиграть в различные игры. Неинтересно, пошли. Смотри, какая штука. Круто! Пинг-понг. Да. Только тут нужны жетончики, здесь все платно. Кстати, я вам раскрою секрет. Нет. Ну давай. Мама сказала, что скоро нас закажет вот такой же автомат и еще один какой-то. Так, ну у нас скоро посадка. У нас посадка скоро, пойдем быстрее. Да, у нас через 40 минут посадка, Не поэтому... 40, Вика, А через сколько? 15 минут. Уже? В смысле? Быстрее, вы с мамой шопились долго. Ну что, блогеры, поехали? Полетели, они поехали. Полетели. Все, пошли. Ты волнуешься? Да. О, большая. Тихо! Я даже маску сниму, чтобы Чтобы улыбнуться? показать свое счастливое лицо. Вперед. Вот туда, я по второму проходу пройти налево. Пожалуйста. По второму проходу. Сюда. Девчата, все у вас в порядке? Да, Расположились. сложились. Ты учишь нашу девочку алфавиту? Уже, да. Молодец, вовремя, самое главное. Вика заняла чужое место. Но ничего страшного, я за ней контролирую. Как тебе тут? Мне тут удобно, я тут разместила своих. Друзья у тебя здесь. Да, я блеску тоже взяла, блеску путешественницу обязательно. Вау, такая ностальгия. Только олды ее помнят. Она у тебя до сих пор путешествует по 7 всему лет, миру. юбилей. 7 лет? 7-6. Вау. Технологии, смотри, сюда. Давай. Берем Вау. столик. Ты смотрел, что вот в этой сумочке? Кстати, нет. Ой, а наушники, смотри какие. Можно их зимой носить, уши, чтобы не замерзли. Застляла. А у тебя? На, мою. У тебя то же самое? Не могу. Дай-ка я, держи. Держу. Держи. Обалдеть. Активный магний, зубная паста, Класс, лопаточка, класс. И что такое? Ой, маска для сна. масочка, бальзам для губ, Ой, крем для рук. крем для лица. Это все ко мне идет? Это лучше, чем Дольче Милк. Конечно. А что там у тебя светится? Что за телефон? А, это какой-то телефон волшебный. Ого, Sony Ericsson старый. И смотри, ручка с расческой. Это просто бомба. У нас тут почти час ночи. 1 утра уже, и нам только что... Нам принесли перекус. Да, вот секунду назад. А что это такое? Расскажи-ка. Я заказала себе куриную грудку с макаронами. Так, Ой, а я тоже заказал куриную грудку, а мне принесли рыбку. Вау! Вот я уже засыпаю. Я тоже. Я сейчас покушаю и точно вырублюсь. Мне кажется, я не смогу сейчас все доесть. Как там у нас мама? Мама там устроилась. И, кстати, я разобралась, как тут работает телевизор. Это очень круто, смотрите. Здесь у нас такой пульт есть. Такой
допинг не работает, я проверял. Все, Вик собралась спать, да? Да, я поела. Покажи, как раскладывается кресло. Смотрите, у нас тут есть вот такая схема сидения. Тут можно регулировать подголовник, спинку, для ног штучку. И смотрите, тут есть кнопка такая, и здесь нарисована кровать. Если ее зажать, то Кресло превращается в кровать. смотрите. Ноги, идеально. 2 hours later. Дальше нас опускается. И вот так вот спишь пристегнутый. Все, я спать. Все, Давай, спокойной ночи. Я сплавил свой багаж дяденьке. Вон он там его везет. Да. Нам предстоит следующий перелет. Какой у нас вид транспорта? Я уже все перепутала, уставшие, счастливые. Я уже едем. тоже Сейчас едем не в лаунж. считал. Лаунж. Лаунж? Да, будем отдыхать. А, Вкусно кушать. А потом еще один перелет, как я и сказала. май Но гад. это перелет в удовольствие с прекрасными видами из окна. Да? Да. Вик, ты устала? I'm in shock. Почему? Потому что я 2 года не летала. Я сейчас не могу сосредоточиться, что все происходит. А лифт считается за средством транспорта? А? Нас Считается. отправили на лифте. Поехали. 2. Мы сейчас приехали в новый терминал, откуда уже будем улетать на гидросамолете. А пока нас отправляют Отдыхать. в зал ожидания по-русски. Да будет? Оу, вот и наш отельчик. Сан-Сиам и Рувелли. Что, деточка? Смотрите, прикол. Если ваш телефон падает, то просто включите самолетик, и тогда он будет лететь. Как бы Да. Так, включи мне обратно интернет. Я хочу написать друзьям, чтобы они не волновались. Итак, нас уже отправили в лаунж и сказали, что гидросамолет у нас прилетит где-то примерно через час. Поэтому сейчас мы выберем еду, потому что нам разрешили. Я потому что ночью проспала... Что? Что тебе разрешили? Я ночью проспала завтрак, и поэтому сейчас я выберу себе кучу еды. Так, а это что? Я кофе тебе взял. Подожди, смотри, папа, это типа дизайнерская чистая тарелочка, да? Нет, их специально кисточкой помазали. А, да? Так, что тут есть? У нас здесь фрукты, но это не мое. Какие-то печеньки. Булочка это для мамы. Ну, вот тут салатик есть. Ребят, я сделала Я буду вот эти вот такой вот. Скиммилк. Сейчас я его открою вам, Это и типа вы просто обалдеете. Вот, я сердечки здесь нарисовала, мороженое такие молоко. красивые. Ладно. Ну что, ностальжи? Ура! 4 года мы здесь не были. Ой, ой, ой. И Все вот уже смотрите, догадались, где какая мы, да? красота. Наверное, да. И сейчас буду делать еще один. Знаете, для чего и для кого? Класс! Это для... Или ты куда, не хочешь лететь, что ли? Иди ко мне. Иди к маме. Она выйти хочет. Для моего брата. Ой, какого еще брата? Дедушку. Еще чуть-чуть, Амелия. Бедный вспотевший ребенок. Очень жарко. Вика как настоящий блогер. Да? Снимаешь, как мы будем летать? А теперь не знаю, как их делать. Пошли на взлет. Роза, а ты знала, что мы еще на лодке? Нет, не знала. А ты? Буквально А я знала. 50 метров проплыть. Не запланировано еще у нас один трип на маленькой лодочке. Посмотри, какой цвет воды. Что за красота? Как так бывает? Как так может быть? А? Ну что, добро пожаловать! 2 недели влогов!
Да? Старый реклама. Обни. All of you. Новый год начался хорошо. Ами, круто. Жарко, да? А где снег? Амелия, где снег? Там снег. Да, где снег? Почему снег горячий, да? Ну и последний транспорт на сегодня. Финальный. Мы едем в наш домик. Я так долго этого ждал, что я смакую. Класс, ага. Так, меня возьмете с собой? Сейчас поедем. Вот и горячо очень. Вот и горячо. О, приехали. Пошли. Номер у нас 309. Вау, там так круто, я уже вижу. Вау, сейчас утро запустим. Сейчас включаем другое видео, пока я вот это делаю кошелек. Ну все, проспали. Сейчас время 11 утра. Уже почти 12. Потому что нам надо было... Опять зевает. Надо было вставать в 8 утра, а мы живем все еще по московскому времени. У нас разница 4 часа, поэтому наше биологическое время говорит, что 7 утра, а на самом деле уже 11. Короче, мне жестко всю ночь кусали. Сейчас раз, два, три, четыре, пять, шесть. 6 укусов. Они все у меня жутко покраснели. Я Почему тебя комары кусают? Меня всегда не всю жизнь. Да, меня не кусают, потому что ты вкусная, а папа кислый. Ами, Кстати, кислый. я? Ты что, меня пробовала? Нет, я говорю, как стать кислым? Я думал, не послышалось. Ты, кстати, кислый. Ами, а тебя кусали комары? А ты что, разве не вкусная булочка? Ну, ты тоже кислая. Ты вкусная. Кислая или вкусная? Посмотрим, какой бассейн, пляж. Нет, Идем? я забыла Амункасика. Комары, как с ними Сейчас будем бывает. рисовать Амункасика. Или крокодилами. Все лишнее убирайся. Пока что сюда. Все, застрял хвост. Здесь, Вот кстати, так. ребята, у нас за шкафом ползают ящерицы, и я даже вчера их сфоткала. Я сфоткала их ночью. Вот Амелия нашла ящерицу. Ты пришла с холодильником каким-то. Вот ящерица. Пошли, молодец. Вика глубоко. Очень. Я пытаюсь держаться на глубине большой. Я плыву на берег, я пытаюсь плыть. Аня, помоги, толкай Вику. Еще, еще, двумя руками. Вика, как помогает. Ой, спасибо. Аня, осторожней, вставай. Кстати, у моего девушки пропал кот. Умка. Молодец. У Умка он такой белый, у него глаза такие красивые, голубые. Да, у нас спланированный. Это, если вы увидите, тогда... Или если вы этого кота подобрали, пишите мне в комментариях. И Нет, почему, если дальше пройти И вот можно? если он у вас, И вполне короче, пишите можно мне в комментариях. станешь пораньше. Мы с вами разберемся, короче. Приземляются самолеты. Ну, короче, если вы нашли там кота, его подобрали, это на белого, такого красивого, с голубыми глазами. Или видели где-то, и его видите постоянно. Поэтому... Кто проживает на дне океана? Если нападай.
делает еще? А дайте палку какую-нибудь. Поэтому мы там все разберемся. Это вы мне дадите свой номер телефона, там мы разберемся с вами. Что, когда встретимся, где, как вы нам отдадите нашего кота, ну, моего девушки. Ну вот, короче. Если вы, наверное, в интернете не сидите, там, ВКонтакте, в Телеграме, там, а не, ВКонтакте вы, наверное, не сидите, потому что там это мама, там дедушка делали объявление, что пропал кот. Если он у вас, и вы не сидите ВКонтакте, либо ваши родители, тогда... Здесь можно прямо на пляже жарить маршмеллоу. Почему? Наверное, стоит зайти в ВК и там моей маме написать или моему дедушке. Спалила. А мне не нужен такой. Палку не И потом вот, все. Все, что я могу сказать. Так, спежу готов. Смотрите. дайте мне. Очень горячо, я Ами, это надо вот туда положить. Вот. Сейчас нарисую какой-нибудь еще манкасик. Так, какого бы вида нарисовать амонкасика? Это был такой более единорожек. Ну что, да? А палочку можно прям туда в костер. Раз. О! Аж пар идет. Вкусно. Ну, допустим, это будет. Сейчас я тебе пожарю. Опять какое-то экстремальное у нас приключение. На каком транспорте мы едем? Куда едем? А едем... А едем мы на специальный пляж Давайте на пляж зайка. Байкал, который находится рядом с аэропортом, и где самолеты приземляются прямо над твоей головой. Таких И ему делаем ножик. Смотри, один... один То, здесь что на Пхукете, типа вот один зайчик на Пуэрто-Рико, хочет один на убить Пуэрто-Рико, единорога третий на Бали. в игре мы не Among могли Us. пропустить Точно. это экстремальное... Если вы не знаете такую игру, тогда вы точно не шарите в интернете. Вика, В Вика играх на самом деле долго вы не сопротивлялась, шарите. она не хотела ехать на этот пляж, но мы ее уговорили. Не, ну на самом деле мы сначала на такси сюда доехали, а уже непосредственно в эту точку надо доезжать вот на таких вот мини-тук-туках. Ага. Слушай, как прикольно быть блогером, а? Смотри, какая красота. Стоп, ты Какая красота. себя снимаешь? Я еще не знаю, выложу это или нет, просто пока снимаю. Если у меня будет красивая картинка, тогда выложу. Да? Здесь, кстати, все надписи на русском. Это кокосовый магазин. Кокосовый магазин. Кокос, оказывается, разный. Смотрите, качество нектар. Видимо, есть еще и другое качество. Нектар? А, It's better? very good. 40 бат. Say hello in the camera. И выезжаем. Ой, я и раскрасила что-то. А что, зайка-то легко, просто там это нарисовал ножичек. Ну, сначала нарисовала манкасика, потом ушки, ножичек, ну и раскрасила. Вот, пока у меня пресс получилось. Сейчас его подрежем. Видела летающий Подождите, самолет. все в номере сходили в туалет, да? Все. Все заранее сходили в туалет. Все, кокос готов. Я нет. Ну, окей. Ну-ка попробуй нектар. Да нет. Ой, тут музон классный. Вау, это там все желающие посмотреть. Очень жарко. Желающие сделать шикарное фото. Так, Амелии жарко. Держи кокос, я Амелию на руки. Очень жарко, мы не сгорим здесь. А, там есть тенек где-нибудь? Там? Что, на Так. YouTube? Поэтому все здесь. Ну, смотрите, какая прелесть. И что мы сейчас будем там, подожди. И сейчас будем раскрашивать единорога. Смотри, увидите самолет там где Кстати, забыла добавить на нож крови. Самолет. То, что типа, вот, они остались один на один. Ну, допустим, там еще кто-то есть. Ну, это тоже кого-то Кстати, убил. да, на Ну вот, флайрадаре все, обязательно. кровяной. Так, сюда ложим. Самолет готовится ко взлету.
он пошел разворачиваться, видимо. Этот маленький маневр будет стоить нам 51 год. И что, где он? В общем, мы сейчас собирались уходить, и я вдалеке увидела самолет, он летит сюда. О май гад. Ой, мне так страшно, он очень близко. Папа! Мама, самолет! О, что? Не страшно, это очень громко! Громче! Смотри, снимай! Обалдеть! Это так близко! Просто! Там еще один летит! Где? Вон там вдалеке! Не вижу. Пойдем туда. Я хочу еще ближе. Я тоже! Какой умнейший! Да, ты не испугалась? Да! Испугалась? Нет, она не боится. Вот. Мы прыгнули тогда, когда он улетел! Я не знаю, что получилось. Вы прыгали, вы как прыгали. Что, у нас ребенок маленький? Это что было? Да, Откнулся. Мы ей говорили, возьми раньше. купальник, возьми купальник. единорожек. Она, не, я не буду. Буду на этом пляже купаться. А теперь кусает Я локти. хочу купаться. Потому что пляж обалденный, так что если вы здесь будете, обязательно берите купальники. Вопреки комментариям, здесь не сносит, да, ничего? Ни людей, ни шапки, ничего не Ну, сносит. даже Амелии безопасно. Ей даже нравится. Она говорит, еще хочу, еще. Это лето, улетаю, как ракета. Это лето, улетаю, как ракета. Она не даст? Кто эту песенку поет? Вика, Да. я надела наушники. Ага. Иду, И смотришь, там Вика поет. да. А если я, то звук, Ага, сняла тут звук. Ого. да, А как тебе понравилось? да. Мама, а тебе? Самолеты большие? Да, впечатление просто незабываемое. Обязательно приезжайте на этот пляж и смотрите Всё. самолеты. Правда. Очень Я много сделала. самолетов, которые И сейчас прилетают, будем потому что мы попали приклеивать. в такую волну, что самолеты садились каждые 5 минут, один за другим. Сначала. Вот А потом с этой стороны. Мы 2 часа 2 нажимали. часа просидели, Ну, благо Он хочет закрываться. Ну Ни ладно. одного самолета с этой стороны, там, где мы стояли, не прилетали. Смотри, а С вот этой стороны, наоборот, улетали в ту сторону. Видимо, там как-то от времени зависит. В общем, ничего не поняли. Но было очень круто. Может быть, завтра еще приедем. Там еще я очень хочу искупаться. Просто там невероятно красивое море. Мы приехали кормить слонов и купать. Ну, мы приехали купать, но нам сказали, купать сегодня вы не будете. Потому что нужно было бронировать заранее, поэтому мы сможем только покормить. Вон там слоны. Закрываю. В первую очередь нас попросили помыть ручки, потому что там маленький Закрываю я все окна от дебильных комаров. Да. Это не поможет тебе. Мы достанемся. Не получается. Давай, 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 давай. Заехал. Во. А теперь клеим скотч. Что? Какая у нас программа? Кормить. 1 час можно. А, я даже этот нет. You should drop your fruit on the ground. No pick up, okay? Leave it there. Grab the new from here. Okay? А, это How we там. fit that? See here. И такой уж нужен. Я вот с этим потом Here we can clean разберусь. them out, okay?
do that. Show your feet to the eyes. There. Bunzu. Okay? Bunzu. So, walk close there. Put in the tuck. Okay? А где мой? Нет, Go one by one. Okay? This one. Bunzu. Я And потом this one. буду свой Monkey. попозже. Baby, only baby, okay? Okay. Так, ну что, будешь кормить Ами? Давай еще, Вика, доставай. Доставай. Ой, он на меня дунул. Он дунул на меня, слышал?